Либеральная религия сейчас вырабатывается на наших глазах. Это, как вот, например, заявил господин Ришар Тальма, или этот адвокат Шарли Эбдо. Он заявил, что Шарли Эбдо – это состояние души, это утверждение права на богохульство. Значит, право на богохульство – это часть этой новой либеральной религии. Однополые браки, которые вообще не сочетаются ни с исламом, ни с христианством, ни с одной религией, ни с иудаизмом, ни с одной религией. Любая религия запрещает однополые браки. А вообще это считается грехом.